сегодня мой завтрак выглядит вот так. Взяла себе сразу всего. Хлопья, вафли, кексики, блинчики, бекончик, арбузик, драгонфрукт и маракуйя. Сегодня будет очень полезное видео, ребят, поэтому не переключайтесь. Мы сейчас пойдем 5 секунд, подсолимся немножко в море, а потом я вам все расскажу про Вьетнам, Таиланд, и будет очень интересно. Ну и уже настал обед. Здесь у меня цветные макарошки с беконом и соусом карбонара, крылышки, оливки, спринг-роллы. И будет еще супчик какой-нибудь такой, вот как у Михаила Дмитриевича. Пойдемте, ребята, на полянку. Я вам все расскажу про Вьетнам. Сравним сейчас Таиланд. В общем, те вопросы, которые вы мне задавали в директе в Инстаграме, в Ютубе, в комментариях. Сейчас все отвечу. Вот, ребята, так вот серьезно не делается. Сказали, что в 12, по-моему, часов бассейн закрывается, потому что здесь будет происходить чистка, там какая-то штука, чтобы, короче, бассейн был чистый. Дезинфекция на 3 часа. Время уже почти 2. Ничего не происходит. И нам до каких ждать, мне интересно? Часов до 5, до 6, пока бассейн откроется. Ну ладно. Пока, чтобы не терять время, все-таки пойдемте на полянку, никак туда не дойду. Ну что ж, ребята, я предлагаю все-таки поговорить нам о Вьетнаме, понравилось ли наше пребывание здесь или нет, что лучше, Таиланд или Вьетнам, все это разберем сегодня. И давайте начнем с того, понравилась ли мне вообще эта страна, Вьетнам. На самом деле, да, очень, потому что здесь очень колоритно. Я вот ожидала такого от Азии, я люблю Азию, и вообще все, кто хотя бы один раз был в Азии и ему понравилось, обязательно посетите Таиланд. Это просто обязательно для посещения каждого путешественника, потому что очень классно. Таиланд – это вообще страна с Америкой, как бы они союзничают, а Вьетнам с русскими. Поэтому здесь как-то чувствуешь себя уютнее, как бы, понимаете? Здесь очень любят русских, здесь постоянно смотрят, рассматривают. Вьетнамцы обожают сфоткаться с ними, поэтому даже не удивляйтесь, если вас там будут как-то осматривать, ощупывать. Это здесь привычно всем. Вообще полностью сравнить Вьетнам с Таиландом мне очень сложно, потому что мы были в отелях разной категории. В Таиланде это было 3 звезды, а здесь 4 звезды, пусть немножечко отличается, но здесь, по крайней мере, all-inclusive, а там его не было. Там у нас были включены только завтраки, и нам приходилось просто ездить в город, потому что это было необходимо, нам надо было поесть. А здесь ты ешь в отеле, это очень хорошо, а ездишь в город только тогда, когда тебе захочется. Мне кажется, это огромный плюс, поэтому если выбирать Азию, тогда идеально быть в отеле все включено и ездить в город за впечатлениями, за колоритом. И, конечно же, не забывать про экскурсии. Экскурсии обязательно, потому что это просто неотъемлемая часть путешествий. Экскурсии здесь очень классные, но об этом чуть позже. Вот так здесь происходит поливка травки. Класс, лежишь на лежачке, тебя поливает водичка. Бежим! Ну и раз уж мы заговорили с вами об экскурсиях, давайте я расскажу, какой компанией мы ездили, понравилось ли вообще. И я отвечу на это сразу. Очень понравилось. Мы ездили от оператора Дима Тур. Это шикарное турагентство. Здесь очень дешевые путевки, и поэтому покупать их просто одно удовольствие за такие деньги. Мы ездили всего на 3 экскурсии. Во-первых, безупречный сервис. Не опаздывает никогда автобус. Автобус даже с наклеечкой Дима Тур, и она не стирается, мы пробовали. Очень классные гиды. Есть русскоговорящие. Есть не русскоговорящие, а есть вьетнамцы русскоговорящие. Пусть их немножечко сложно слушать, надо прислушиваться к их словам, потому что они все-таки не так безупречно говорят по-русски, но обычно такие гиды даются, например, когда вы едете на какую-нибудь поездку, где особо вам гиды не нужны. Например, Винперл. Это была наша первая поездка. Нам очень понравилось само обслуживание от Димы Тура. Я не буду говорить про Винперл, это совсем отдельная история. Конечно, экскурсия, там мало что есть от экскурсии, сам парк развлечений, но, как вам сказать, на 4, наверное. Это я даже повысила чуть-чуть. А так, у нас был гид Анатолий. Очень хороший вьетнамец, классно говорил, интересно рассказывал, немножечко сложно слушать, а так все отлично.
Вторая экскурсия у нас была маленькая, всего длилась 4 часа. Но за эти 4 часа мы посетили огромное количество мест, по-моему, 6 штук. Мы посетили белые дюны, красные дюны, ручей фей, рыбацкую деревню, каньон. Не помню, что еще. По-моему, все, если не ошибаюсь. Ну, просто идеальная экскурсия. За такое малое количество времени вас катают, во-первых, на джипе, если у вас мало человек. То есть нас было всего 4, и мы катались одни. Все зависело только от нас. Наверное, видели уже на канале влог. Если не видели, обязательно его посмотрите, потому что он очень классный. И последняя экскурсия, на которой мы были только вчера, это, Далат. Далат на 1 день. Очень интересная экскурсия. Я не могу ничего больше про нее сказать, потому что, здесь просто надо на нее посмотреть. Надо прожить весь этот день, потому что очень классно. Гид классный. У нас была Юля. Очень классно рассказывала, очень интересно. Даже слишком много слов очень в этом видео, но я больше не могу никакие слова другие подобрать. Но если говорить о безопасности, что выбирать лучше? Какой-нибудь Анекс Тур или там любой ваш отельный гид, какой-нибудь Пегас или Дима Тур? Я отвечу правда. Вот Дима Тур. Это вот не реклама. Мне вообще не предлагают рекламу. Мне вообще должны платить за это видео. Я вас разрекламировал. Тут вообще капец как. Я весь отель Silent Bay, разрекламировала. И Дима Тура разрекламировала. Но это ладно. Я правда от чистого сердца вам рекомендую этого туроператора, потому что безопасно, надежно, быстро все, дешево. В Анексе это просто, там цены реально заоблачные. Я не знаю, в 2 раза, во сколько там больше, серьезно. И, конечно же, не берите такие маленькие компании, как Дима Тур, например, в каждой стране, например, Турция, Египет, это опасно ехать, мы тоже не поехали так. Но Вьетнам, Таиланд, Доминикана тоже, это идеальные страны, в которых можно реально сэкономить на экскурсиях и получить незабываемые впечатления, просто огромное удовольствие. И, конечно же, я просто прям спасибо. Я забыла. Сейчас. В Вьетнаме. Сейчас, я вспомнила. Опять забыла. Еще у нас произошла такая ситуация. Постоянно, когда мы ездим в какие-либо страны, у нас случается то терроризм в Тунисе, то самолет упал прям за день до вылета в Египте, прям в Шарм-эль-Шейхе, туда, куда мы летели, то какие-нибудь ураганы прошлись в Доминикане, все снесли. В Таиланде король умер, траур объявлен был по всей стране. Забыла, кстати, про это сказать. Мы не в самый траур попали, мы так уже чуть-чуть. Да, но все равно там было в ленте. Ладно. Вьетнам. Когда мы собирались в Вьетнам, мы думали, что же такого произойдет, когда они узнают, что мы к ним едем. Не поверьте, ребят, только комарики. Комарики кусают, до комы доводят, умирает. Мы тут прожили несколько дней. И первая новость на Яндексе. Здесь люди, вьетнамцы, устраивают митинги на дорогах, поэтому перекрыты все дороги, не все, трасса от Файнтхета до... Главная, дорога от Муйне до Файнтхета. Это какая-то трасса, как раз где мы живем. До аэропорта дорога. Да, и сразу посыпались вопросы в директ, как же ехать, что делать, потому что мы хотели в Вьетнам и на экскурсии. Мы поехали сразу после этой новости на экскурсию с Димой Туром. Не сразу, через дня 2-3. Через 1 день мы поехали. Спросили у Димы, он сказал, все нормально, все утихло, поэтому, пожалуйста, езжайте, все едут. И мы, конечно же, поехали, мы же путешественники, мы не ищем простых путей. Так что, ребята, сейчас в Вьетнаме все нормально, Дима Тур проверено. А теперь мы переходим к другой теме, немножечко посравниваем Таиланд. И все-таки, ребята, мы были в 2 странах Азии, и мне кажется, Таиланд и Вьетнам все-таки чем-то похожи. Они рядом с друг другом находятся, вряд ли тут прям такие явные отличия есть. Можно, конечно, найти, если прям очень захотеть. Например, в Таиланде, мне кажется, больше чего-то там магазинов, но это, мне кажется, только потому, что мы сейчас во Вьетнаме в русской деревне, в Муйне. Она так и названа вьетнамцами русская, потому что здесь очень много русских, но все-таки мне кажется, что здесь поменьше магазинов, чем в Таиланде. Но это потому, что, я говорю еще раз, мы в деревне, а не в каком-то там Ничанге. В Ничанге, мне кажется, очень много вьетнамцев, магазинов, рынков. Вьетнамских магазинов, да? Люди, вьетнамцы, они
они все почти понимают русский, они пытаются говорить, поэтому здесь вот вы приезжаете вот как вот немножечко наподобие Турции, если в отель. Если выходить за пределы города, они тоже немножко понимают по-русски. А в Таиланде, например, если вы даже говорите название вашего отеля на английском, они не понимают. Им нужен тайский. Поэтому там все-таки более как-то, что ли, необычно, как-то очень интересно. Здесь уже русские, вы там, ну, почти все сейчас разговаривают во Вьетнаме на русском, это даже не обсуждается. Ай, дороги, это прям вообще нужно сравнивать, вот вообще реально надо сравнивать, потому что опасные дороги, и что в Таиланде, что во Вьетнаме. В Таиланде вообще правостороннее движение, там тебя никто не пропускает, ну, по крайней мере, там водители на экскурсии ездят аккуратно. Что касается Вьетнама, никто не соблюдает здесь правила. Сплошная, две сплошные, вообще вот так вот подрезают все друг друга, и это нормально. Полиция следит, конечно, за этим, но практически всегда прав будет вьетнамец. Вообще. Сбил русского, прав вьетнамец. Сдал взятку, все нормально. Поэтому, ребята, здесь вообще с дорогами прям вообще вот страшно. Когда первый раз ездила на Винперл, там вот так, во-первых, трясет, а во-вторых, вот реально, я просто смотрю в окно, и они вот так объезжают, мотоцикл подрезают, все сигналят. Вот знаете, вот такие города вот шумные. Вот реально было сначала страшно. Потом все нормально, начали привыкать. Я уже нормально и пытаюсь там заснуть как-то. Поначалу нет, вот реально. А сейчас нормально, ездим. Ну, вчера не въехали чуть в грузовик. Хотя другие говорят, гиды, что очень мало аварий совершается. А Таиланд, вот, например, одна из тех стран, в которых очень часто смертность на дорогах. Давайте обсудим последнюю тему. Я, правда, не знаю, что еще сравнивать. Это погода, море, фрукты. Например, вот так. И еда. Начнем с моря. Море холодное во Вьетнаме. Но точно сравнивать я не могу, потому что во Вьетнаме мы летом, в Таиланде в ноябре. Как сравнивать, вот честно не понимаю. Но в отзывах писали, что во Вьетнаме Южно-Китайское море очень теплое. 30 градусов, ребята. Ну, когда мы туда заходим, я не знаю. Серьезно? Море ледяное. Поэтому, конечно, можно пригреться минут через 10-15, но вот серьезно, вот очень сложно, потому что холодно. Здесь есть корабли, вот потому что это рыбацкая деревня, не знаю, от них, может быть, говорят мусор, но мы, по крайней мере, не видели. Обитатели какие живут? Медузы, песчаные блохи, водные клопы. Папу покусали прям вот почти в последний день. Он весь искусный, весь чешется, это песчаные блохи. Водные клопы, не знаю, как кусаются, но поначалу, вот когда мы заходили все вместе в море, у нас реально некоторые участки тел чесались очень. И кололись, очень кололись именно в море. Когда мы это смывали, все было нормально. Скорее всего, это были водные клопы. Медузы вот такие. Вот такая голова, вот такие щупальца, вот такая медуза, в общем. Людей кусают, прям ходят медсестры с йодом, мажут ожоги, потому что если медуза просто проплывет мимо тебя, заденет щупальцем, это уже считается, как она тебя укусила. Потому что, не знаю, слава богу, меня пока не покусала, господи, пожалуйста, пусть не покусает. Не змея, чтобы присасывать. Остался один день. Но вообще, говорят, медузы уплыли, сейчас был отлив, прилив, и они опять приплыли. Как всегда, прям вот к нам. Волны в Таиланде были очень классные, не всегда были, но прям были такие дни крутые, когда можно было покататься, вот посмотреть, очень было интересно. Здесь же тихо, спокойно, волн нет вообще, но не всегда. Это зависит, во-первых, от расположения, потому что наш отель находится один из крайних вот таких в Муйней, поэтому здесь всегда были большие волны. Сейчас, говорят, затишье, уже месяц нет волн. Другие же, вот прям в это же время на экскурсии сказали, что их просто сносит волной. Они в каком-то другом отеле отдыхают, они говорят, зайти не могут в море, их просто выносит оттуда, закручивает и вообще не могут купаться. Поэтому ничего сказать не могу, но вот у нас, вот видите, нет волн и немножечко жаль. Что касается фруктов. Фрукты везде очень вкусные. Что в Таиланде, что во Вьетнаме. Езжайте туда и туда, берите фрукты, покупайте их домой в корзинке. Прям в корзинку заворачиваете, туда 5 килограмм фруктов, замотаете это все и отдадите вручную, нет, не вручную, как это называть? Багаж. Багаж вместе с чемоданом, потому что не пропускают вручную кладь эти корзины. Так что можно увозить и всякие ромы, бутылки, все это можно, ребята.
Так что фрукты вкусные везде. Особенно мне нравятся личи. Личи, ланган, папайя, арбузы. Невкусные в Таиланде, вообще невкусные. Они маленькие, но это даже не важно. Пусть они маленькие, должны быть сладкие. Нет, вообще какие-то пресные. Здесь же арбузы я просто не слезаю, я очень много ем, потому что они очень сахарные, вкусные, поэтому очень классно. Погода. В Таиланде в ноябре должен был закончиться сезон дождей, не закончился, потому что мы приехали, вы поняли. Дожди были практически каждый день, но не тропические, я такие дожди очень люблю. Идут очень сильно, все смывает вокруг, а потом очень все быстро высыхает. Из-за этого очень сильная влажность. Просто ночью выходишь даже, у тебя такой пар, и ты не можешь дышать. Во Вьетнаме все немного проще. Сейчас у нас идет июнь. В мае должен был начаться сезон дождей. Дождя нет, но тучи ходят. Был, наверное, раза 3-4, когда капал мелкий-мелкий дождик и проходил тут же через минуту. То есть нет тропических дождей, пока, по крайней мере, не начались. Но здесь не такая влажность, здесь дует ветерок, хорошо, прохладненько, можно, по крайней мере, дышать. Солнце палит везде, сгораете вы везде, что в Таиланде, что во Вьетнаме. Если даже солнца нет, одни тучи, вы все равно сгораете, даже больше, чем если есть солнце. Очень хочется рассказать про анимацию, потому что это вообще нужно отдельное видео создавать по этому поводу, потому что анимация во Вьетнаме это нечто, это просто что-то. Ну, если в Таиланде у нас был скромненький отельчик 3 звезды, у нас был один бассейн, практически там никто не купался, кроме нас. У нас было маленькое бунгало, и мы там вот жили в свое удовольствие, так скажем, ничего не делали, изучали Таиланд, ходили по городу, изучали, все это было очень интересно. Во Вьетнаме же, если вы выбираете такой отель типа All Inclusive, например, у нас The Sailing Bay, 4 звезды, то тут просто анимации море. Не говорю про другие отели, я не знаю, как там. Именно здесь, в Sailing Bay, идеальные люди с идеальной анимацией. Леша, Алина, Амгалан. Вон там их домик за деревьями. Мы сейчас подойдем поближе, посмотрим. Но прикол в том, что они настолько открытые люди, подходят просто в первый день. Нам Алина подошла, села за стол и просто начала вот прям говорить с нами минут 5-7, говорила с нами вот о чем-то, откуда мы, что делаем, где были. Короче, очень добрые, отзывчивые, искренние люди. Также есть еще одна девушка, узнала, что мы из Ивантеевки, передала Михаилу Дмитриевичу какой-то там подарок для ее родителей. И, конечно же, ну, как бы Михаил Дмитриевич согласился, он живет в Ивантеевке, поэтому Поэтому с радостью мы передадим эту посылку. Вот. И поэтому люди просто не стесняются, подходят, говорят, ну, классная анимация, я еще раз повторю. С утра самого. Зарядка, наверное, какая-то есть. Я просто с самого утра не просыпаюсь. Потом идет дартс, потом боча, коктейльная игра ежеминутная. Там коктейльчик попиваете, если выигрываете. Дальше идут что? Пляжный волейбол, теннис, есть большой корт, пинг-понг есть, детский клуб, конечно же, вечернее шоу. Я не знаю, в отзывах кто пишет, что мало анимации, вы что вообще, я не знаю. От меня не отстают аниматоры, они подходят и просто иди. Вот Настя у нас и работала, она кинула один раз тапок, упала, потом еще раз кинула тапок, не упала. И за это ей пожизненный отдых сделали в этом отеле. Неприкосновенность. Неприкосновенность. Вот. Ей обещали, выполнили обещание. Нет. Караоке. Короче, ну, я не знаю, анимацию тут вообще, наверное, из-за этого, из-за таких людей этот отель как-то так сблизился. И очень быстро время пролетело, правда. И мне очень понравилось. Смотрите, это домик аниматоров. Там живет Амгалан, который сегодня выходной, блин. Я обиделась. Выходной у него. Выходной, значит, ага. У меня нет выходных. Вот. Вам еще что-нибудь показать? Вот это пруд лотосный. Там лотосовый пруд, но там лучше не показывать его. Он какой-то страшненький, честно говоря. А вот аниматоры тут прикольно живут. А вот здесь вот у нас территория отеля. Вот смотрите, какая зеленая, красивая территория. Мне кажется, обязательно к просмотру каждого из вас. Ой, особенно те, кто собирается в Sailing Bay, это того стоит. За окном все по-прежнему дождь, молния и гроза. Впервые за все 10 дней нашего пребывания здесь. А у нас начался ужин. Сегодня я взяла себе великолепный суп на Иван какой-то.
личи и ланган. Очень вкусные фрукты, мои любимые на сегодняшний день. Макароны, вьетнамский блин, картошка с молоком, курица и говядина. Великолепно. О! Михаил Дмитриевич, Дарт Вейдер. Дарт Вейдер, покажись еще раз. Темная сила. На улице дождь, мы взяли зонты, которые даны у нас в номере. Михаил Дмитриевич даже переоделся по этому поводу, переобулся точнее. И сейчас мы пойдем романтически гулять под зонтом, под дождем во Вьетнаме. Правильно? Я сейчас кому-то тащу. Извини. На, блин. Было что-нибудь вообще интересное? The Silent Bay. Хей, хей, хей. Темноте не видишь? Как минимум тупые, Влад. Смотри, что ты сожрут меня, я тебя не прощу. Ну блин, видишь, Мы я боимся надеюсь, что они не блок сожрут немножко. никого. Вон там вдалеке мигают продуманное. корабли. Они там стоят, у них там маячки всякие. Все, камера не фокусируется в темноте. О, у нас дискотека на пляже. Когда тебя нечаянно встречу, моя любовь. О, прикольно! Очень классная вечеринка на пляже. Не фокусируется. Здесь есть приветственный напиток, друзья! Дамочка с зонтом! Ой, крабик, крабик! Снимают крабика! Давай танцуй. Вот легко и страшно. На, подержи. Нет, не хочу, не надо. Что там? Нет, нет, не хочу, не надо. Там не видно. Ребят, посмотрите, насколько вообще... Да блин. Насколько вообще отошло море. Посмотрите, я вот тут стою. Оно было вот тут вообще. Переливаются. Бензин не горючий какой-то. Люблю Silent Bay. Спасибо тебе большое. Было очень классно. Не туда! Мы идем уже с дискотеки, с пляжной. Дольше. Если это видео было хоть чуточку полезно, то обязательно поставьте лайк и, конечно же, подписывайтесь на канал. Все, всем до скорых встреч. Остался, наверное, 1 или 2 влога, так что пока. Я не знаю.